Когда будет вода? Вопрос актуальный и волнующий всех. На совещании под председательством первого вице-премьера Ингушетии Михаила Илезова обсуждают, когда наладят водоснабжение и жители смогут пользоваться этим коммунальным благом. А когда они будут? 3 насоса. Уже привезли? Привезли эти 3 насоса. Пока проблема решается, параллельно для жителей организован подвоз воды. Специально для этого был сформирован оперштаб и задействована техника коммунальных служб. Еще в субботу с утра оценить ситуацию на Альтиевскую водозаборную станцию выехали первые лица регионального правительства. Глава республики держит на контроле этот вопрос постоянно. Мы ему докладываем, правительство докладывает. Но все равно те меры, которые делаются, мы должны с вами делать достаточно для того, чтобы эту проблему решить. Ну а пока H2O остается в дефиците, в том числе и для жителей Назрановского и Малгобекского районов. Сложная ситуация остается и в селении Плиево, которое питается от Альтиевской водозаборной станции. Чтобы поставить точку, необходимы более мощные насосы. Районного строя, коттеджный поселок Светлого, частичной мощи. По состоянию на сегодня порядка 15 машин уже пробовался осуществлен. Заявка принимается, и вот в оперативном порядке все эти вопросы решаются, значит, оперативно организован подвоз на данный момент. У вас сколько машин осуществляет подвоз? Сейчас 2 машины. Да. И вам 2 машины хватает? Нет, не хватает. У нас заявки на сегодня где-то порядка 10 заявок. Но мы справляемся там. 10 заявок? Да. Только и успевают подвозить воду. И тут у первого вице-премьера возникает вопрос к региональному МЧС, могут ли они помочь в этой ситуации. Могут, но только частично, так как вода техническая, и подойти она может только фермерам, ведущим хозяйство, для крупного и мелкорогатого скота. Сложная ситуация остается и в Малгобекском районе. Вот этих 2 сельских поселений Нерки и Альтиевский практически вода отсутствует. Можно сказать, вот за последние недели в сельские поселения Альтиев поступило 160 кубов воды. Вы скажите по поводу подвоза, что делать? По 300, по 400 литров за 2-3 дня, вот последние 2-3 дня на сегодняшний день закачали в баках в сельском поселении Нерки. Я занимался этим вопросом, немного провел встречу с жителями, значит, там жалобы. Вот в сельском поселении Нерка другой, да и технической воды нет. Сейчас, по словам директора Ингуш-регион-водоканала, насосы качают до 22 тысяч кубов воды в сутки. В летний период объем потребляемой воды увеличивается втрое. Мощности не хватает. В этом и кроется проблема. Работы по установке нового оборудования уже идут. К примеру, накануне на Кантышевской водозаборной станции установили еще один насос с подачей воды мощностью 30-40 кубов в час. Поставить еще, поменять насосы до 10 тысяч кубов воды еще в Малгобекской. Да? Да. Вот вы знаете, дело в том, что у нас на Кантышевском водозаборе стоит счетчик. Он на сегодняшний день подает только в Малгобекский район, там получается 2400 кубов селения Кантышева, ни рубля не платит, надо сказать, но 2400 кубов в сутки Кантышева, остальное 13 тысяч подает и только одно через верхние щелки на Малгобекский район. У них проблем с водой 3 речных вообще нету. Верхние, средние, нижние щелки, потому что они отборные. В скором времени в вопросе с перебоями водоснабжения власти обещают окончательно поставить точку, а до тех пор по поручению главы Ингушетии будет обеспечен поадресный подвоз воды. За это отвечает ряд компетентных служб, отметил первый вице-премьер правительства Зелимхан Калоев, Магомед Дидигов, Новости 24.